Мои хорошие, давайте посмотрим такую тему. Давно не смотрели. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что нас ожидает в ближайшее время? Давайте посмотрим. Что-то неожиданное, может быть, ворвется в нашу жизнь, да? Давайте посмотрим, что именно. Ух, ну ничего себе. Для женщин-то у нас идет император. Ух, вот это ух и вот это ах. Мои дорогие женщины, кто у нас свободен, кто у нас в поиске, для кого сердечко открыто для нового мужчины, да, тут прям, ну, я не знаю, прям такой вот шикарный император на пороге. То есть мужчина, который сможет стать вам и опорой, и защитой, и любимым человеком, и крепким плечом, и ну и другом, да, и любовником. И здесь вот как-то, знаете, император – это, ну, полноценный мужчина. Здесь без изъянов практически. Поэтому, ну, у кого-то из вас вот действительно такой мужчина на пороге. Ну, а девочки, мои дорогие женщины, у кого уже есть такой мужчина рядом, да, то есть здесь вот какая-то такая интересная, значимая фаза с ним идет, да. Может быть, по императору действительно ваш мужчина примет какое-то очень ответственное решение, которое вас удивит или не удивит, да. Потому что императоры, они действительно, вот такие мужчины, они берут ответственность за себя, за свои поступки, за свои решения, за своих домочадцев, за своих партнеров, партнерш, да, за своих женщин. Здесь мужчина не боится что-то делать, не боится принимать решения, он просто делает, да. Вот такой вот мужчина на пороге у вас. Но, мои дорогие мужчины, ну, а у вас вот как-то статус императора прям вот ваш, да, как-то, видать, придете вы к какому-то знаменательному такому-то моменту, да, что вот будете принимать какое-то ответственное решение. И, ну, очень значимое какое-то, да, мои хорошие. Ну, смотрите, какие у нас карты идут. У нас солнышко идет, да. Для мужчин сразу же останусь здесь пока, да. То есть посмотрите, что у вас на пороге, что стучит, что гремит. Ситуация какая-то, была у вас ситуация, где вы не могли, ну, разродиться, скажем так, по-русски, да, и принять какое-то важное решение. Вот, ну, что-то не получалось, что-то висело. Вот сейчас вы входите в ту фазу, когда вы найдете в себе и силы, и возможности, и вот все, прям вот все будет играть в вашу пользу для прояснения какой-то ситуации, для выяснения чего-то важного. И, ну, просто вы будете принимать решения, да, и ситуация просто будет, даже для кого-то это будет повышение вашего статуса, изменение вашего статуса в лучшую сторону. Может быть, вы встречались с женщиной и сейчас сделаете ей предложение и станете вот будущим мужем уже, да, это уже как бы статус меняется. Кто-то, может быть, на работе примет решение, что да, я хочу идти на повышение, да, может быть, у вас было такое предложение, вы не знали, да, на какую работу лучше или что-то, принимать, не принимать предложение. И здесь вы примете это предложение как такой вот, ну, стойкий мужчина, да, настоящий мужчина, и вы скажете, да, я не боюсь ответственности, здесь главное не бояться ответственности, да, я принимаю это предложение, то есть ваш статус меняется, ситуация разрешается, да, исцеляется, и вы идете дальше. У кого-то, мои дорогие мужчины, здесь будет именно с детьми какая-то тема, тоже может быть, да. Может быть, ваша любимая женщина сообщит вам, что она беременна, и ваш статус как императора поменяется, да, и такое может быть. Девочки мои дорогие, ну и у вас тоже здесь, конечно, может быть такая ситуация, что будет предложение, поступит какое-то предложение, да, чтобы сменить статус от мужчины, от императора. Если вы в отношениях, но еще не замужем, если вы, может быть, не проживаете вместе, может быть, такое предложение пойдет, да.
Для некоторых, мои хорошие, да, так еще скажу, если это не про отношения, здесь и для мужчин, и для женщин другой слой информации. Если у вас была какая-то ситуация с государственными учреждениями, с чем-то, с законом, с чем-то таким вот, да, официальным, и как-то вот не прояснялась эта ситуация, вы не знали, что и как, что дальше будет, ситуация в скором времени прояснится в вашу пользу. Все закроется, все будет вам во благо, у вас все получится, да, здесь вот так. Так, ну давайте еще посмотрим, что у нас еще идет. Так, ну кто-то у нас тут опять про опыт. У нас была уже эта карта, да, что-то связанное со старым опытом, с прошедшим опытом, где вы уже, ну, набили шишек, да, укололись не один раз. И здесь по девяточке вы уже, в принципе, на грани. Что у нас с этим будет? Давайте посмотрим, что это. Ну, мои хорошие, здесь пойдут новые перспективы, да. Здесь как бы вы уже не будете наступать на старые грабли. Здесь вы уже очень осторожно, что мужчина, что женщина, да, вы не смотрите, что здесь женщины, вы будете осторожно относиться к какой-то информации, и у вас появятся дальние, далеко идущие такие вот, да, перспективы в тот момент, когда вы, ну, вспомните про свой опыт и скажете: не-не, я этого больше не хочу, возможно, будет какое-то предложение, да, я надеюсь, что не это, и вы не будете бояться больше уколоться или что вам будет больно, что вы что-то, ну, может быть, потеряете, да, вы уже ничего здесь бояться не будете, потому что, ну, в принципе, бояться тут тоже больше нечего. Здесь только радоваться будущему, здесь радоваться новым перспективам и строить далеко идущие планы. Вот здесь как-то так еще идет, да, такая информация, мои дорогие. Здесь может быть и про поездку, здесь может быть про переезд, да. Было раньше страшно, было как-то вот что-то вот как-то мешало, а теперь все откроется, двери откроются, и у вас откроются эти пути, да, и даже не один, а возможно даже целых 3 выбора, на выбор будет у вас, да. Ну давайте еще, что у нас еще? Так, ну тут опять какая-то была повешенная ситуация, да, то есть зависшая ситуация, здесь что-то не двигалось, здесь куда-то вы не могли дальше продвигаться, да, здесь прям вот вынужденное зависание было. Так, и что у нас с ним? А он у нас тоже будет проясняться. Посмотрите, мои дорогие. Видите, по рыцарю кубков, если это была ситуация в любви, да, здесь, видите, сердечная ситуация у вас выравнивается. Если что-то долго не продвигалось, если отношения как-то стояли или на одном уровне, или вообще зависли, вот непонятное, да, что-то было, здесь будет выравнивание, здесь будет все выходить на новый романтический такой вот уровень, здесь эмоциональный план, здесь романтика, здесь встречи, здесь какие-то поездки, подарки, да, здесь комплименты, здесь вот что-то такое, мои хорошие, да, здесь вот больше какой-то такой вот эмоциональный уровень идет. Ну и посмотрите, давайте еще вот эту карту оставим, да, это карта «Мир». То есть, ну, о чем она говорит? Если кто-то был в ссоре, будет примирение. Кто-то, если заканчивал уже какие-то этапы, да, вот вы чувствуете, что вот все уже, что-то заканчивается, да, здесь будет переход на новый уровень. Для кого-то это будет поездка за границу, для кого-то это будет, ну, переход на новый уровень в том плане, что опять-таки смена статуса, да, если отношения были какие-то вот в зависании, это переход на новый уровень в ваших отношениях, то есть если вы остаетесь с этим человеком, переход будет на новый уровень, да, здесь может быть переезд, да, то есть если вот кто-то искал квартиру, может быть, или дом, здесь будет переезд, то есть, мои хорошие, какого бы плана у вас здесь ни касалось, здесь идет обновление, здесь идет новый уровень, здесь идет новый статус, здесь идет новая жизнь. Я желаю вам счастья, здоровья и изобилия.